настоящий мужчина. Это неизлечимо, только с ним в этой жизни все. Вы тоже это чувствуете? В воздухе пахнет любовью. Цветочные магазины повышают цены. Маркетологи придумывают 1001 способ заставить вас купить товар по акции эксклюзивно в форме сердечка. А свободных мест в пятницу вечером нет даже во «Вкусной. Точка». Это День Святого Валентина, или Трифонов день, как его предложил отмечать брянский депутат Иванов. Или праздник дружбы и товарищества. Это еще одно свежее предложение. Ну, мы-то с вами все понимаем, правда? Любовь! Сегодня мы посмотрим на героев антикоррупционных расследований с неожиданной романтической стороны. Кстати, героев было так много, что пришлось составлять хит-парад. И то далеко не все в него вошли. Но дело тут не в романтике. За 25 лет при Путине во власти и пропаганде сложилось так много крепких любовных пар, объединенных в том числе и коррупцией, что пальцев не хватит их перечислить. Давайте-ка сразу посмотрим на первую десятку. Замыкают десятку Бонни и Клайд российского Минобороны, экс-министр Анатолий Сердюков и его подчиненная, экс-глава Департамента имущественных отношений Министерства Евгения Васильева. Впрочем, сравнение со знаменитыми грабителями несколько излишне, ведь у этой истории любви уже есть свое название – «Дело оборонсервиса». В коридорах Следственного комитета до сих пор не могут забыть, как пригласили в перерыве допроса чиновницу Министерства обороны в служебную столовую на комплексный обед. Она абсолютно искренне, наивно достала 2 купюры по 5000 и спросила, хватит ли мне на обед. Сердюков возглавил Минобороны в 2007 году и сразу приступил к его реформе. Одним из результатов стало создание холдинга «Оборонсервис». В него вошли несколько десятков предприятий по обслуживанию вооруженных сил, включая строительство, организацию питания и пошив формы. В ее разработке в те годы участвовали дома моды Валентина Юдашкина и Игоря Чепурина. Ну а в самом Минобороны с 2010-го не последнюю роль играла соседка министра Сердюкова по дому Евгения Васильева. У меня был очень против мой отец того, чтобы Ваш я шла. отец был против того, чтобы вы работали Да. у Сердюкова. Почему? Как он мотивировал? Он вообще был против того, чтобы я работала на госслужбе. Вы все-таки решили Я отца не решила послушаться. отца не послушаться и поработать в Министерстве обороны. Я подумала, что это что-то новое. Осенью 12-го разразился крупный скандал о хищениях в оборонсервисе при продаже непрофильных активов по заниженным ценам, например, здания Мосвоенторга. Следствие оценило предварительный ущерб от действий Васильевой в 3 миллиарда рублей. Сердюкову присвоили статус свидетеля, и Путин отправил его в отставку, причем с формулировкой о необходимости обеспечить прозрачность расследования. Ну а то, что следователи, пришедшие к Васильевой с обыском в 6 утра, встретили на пороге квартиры еще и Сердюкова, ну мало ли, какие отношения бывают между обвиняемым и свидетелем, правда же? Сердюков к этому моменту уже был свободным мужчиной в самом расцвете лет. За полгода до начала расследования он развелся со своей второй женой, Юлией Похлебениной, дочерью близкого соратника Путина, бывшего премьер-министра Виктора Зубкова. Насколько это тяжело, уже почти год вы под домашним арестом. Ну, я могу сказать, что это очень тяжело. Как вы справляетесь? Ну вот, держимся. А чем занимаетесь? Боремся. Помимо работы? Помимо работы я ничем не занимаюсь. За время судебного процесса Васильева превратилась в настоящую медиаперсону. СМИ обсуждали изъятые у нее при обыске драгоценности – 19 килограммов бриллиантов, изумрудов и рубинов, коллекцию дорогих часов и картин, а также сложности жизни под домашним арестом в 13-комнатной квартире элитного дома в Молочном переулке, того самого, где жил Сердюков. Васильева и сама постоянно подкидывала новые инфоповоды. То ее замечали в московских бутиках в то время, когда она находилась под домашним арестом, то раздавала интервью таблоидам, а то и вовсе умудрялась записывать клипы. Маленькая розочка, розовый закат,
Всего под домашним арестом Васильева провела 2,5 года, пока в мае 2015-го суд не признал ее виновной. В июле того же года Васильеву этапировали во Владимирскую колонию ИК-1, но сидеть ей пришлось недолго – всего 34 дня. В конце августа суд принял решение об УДО и в тот же день выпустил Васильеву на свободу. В 17-м ей вернули арестованное имущество, а годом позднее Андрей Малахов сообщил о свадьбе молодых. И жили они долго и счастливо, а Васильева даже стала секретарем ТСЖ в том самом доме в Молочном переулке. Главой ТСЖ оказался Сердюков, который принял решение удвоить плату для жильцов. Но, правда, для одного из них он сделал исключение. Американки восхитились. Сергей Лавров настолько покорил их сердца после интервью Такеру Карлсону, что теперь российские пропагандистские медиа только и успевают что прикладывать скриншоты из соцсети X с признаниями в любви к министру пропаганды и вопросами о его семейной жизни. Стыньте, дамы, у этого мачо есть не только одна семья, официальная, но и вторая, менее известная. Впервые фамилию Поляковой я услышал от человека, близкого к Министерству иностранных дел. Он рассказал, что Сергея Лаврова якобы связывают давние и очень близкие отношения с этой женщиной. О том, кто эта женщина, первыми рассказали журналисты важных историй осенью 2021 года. Благодаря им стало известно, что Светлана Полякова, а именно так зовут фактическую спутницу жизни Лаврова, обладает значительным влиянием в МИДе. Несколько ключевых постов в министерстве получили люди из ее окружения. Сама Полякова зарабатывала на бизнесе, связанном с МИДом, а ее близкие владеют активами в России и Великобритании стоимостью свыше $1 миллиарда на момент расследования. Помимо квартир, расследователи обнаружили у Поляковой целый автопарк люксовых автомобилей. Mercedes-Benz S350 за примерно 12 миллионов рублей. Mercedes-Benz GLE за 9 миллионов рублей. Porsche Panamera 4 за 8 миллионов рублей. И до 2016 года Полякова также владела Bentley Continental GT. Новой такая машина стоит больше 10 миллионов рублей. Дочь Поляковой и фактическая падчерица Лаврова, Полина, училась в бизнес-школе Имперского колледжа в Лондоне. Он входит в число самых престижных британских университетов. Полина владеет несколькими компаниями, одна из которых зарегистрирована в Кенсингтоне. В 2016 году в доме по адресу регистрации компании девушка арендовала на 999 лет квартиру за 4,4 миллиона фунтов стерлингов. Это более 400 миллионов рублей по курсу на дату покупки. На момент сделки ей был 21 год, и нет, на завтраках так не сэкономишь. Вам-то не дали ничего, что ли? Да и мать Полины, Светлана Полякова, вряд ли сама обеспечила себя всеми роскошествами. Бизнес, о котором я упоминала, это кафе «Консул» в здании Дипакадемии, Полякова покинула в 2012 году. Сколько ресторан зарабатывал, когда частично принадлежал ей, неизвестно. Но за 5 лет, с 15 по 20 годы, его выручка составила 97 миллионов рублей. А этого, будем честны, не хватит даже на то, чтобы постоять рядом с мамой Алины Кабаевой, не то что поселиться с ней на одной лестничной клетке. Это означает не привилегию, а это означает ответственность. А все оказалось довольно просто. Лавров и его семья, в смысле вторая семья, находятся на содержании у олигарха Дерипаски. А летают на его бизнес-джетах, ходят на его яхтах и живут на его виллах. За это Лавров лоббирует бизнес-интересы Дерипаски и попутно использует дипломатические визиты, чтобы катать по миру вторую жену, вторую тещу и вторую дочь. Это ли не баланс между работой и личной жизнью, спросите вы? А я вам отвечу цитатой из журнала «Собака» 2008 года. Благодаря мудрой политике Сергея Лаврова Россия сегодня находится в состоянии холодной войны с США и Великобританией. Европейцы взирают на нас, как эльфы на Мордор, зато крепнет дружба с Ираном, Венесуэлой и Северной Кореей. Если бы господин Лавров употребил свою личную притягательность для решения политических проблем, это привело бы к вселенскому оргазму. О том, как начиналась эта история любви, рассказывал еще Алексей Навальный.
Она, это Наиля Аскерзаде, была корреспондентом «Ведомостей» и освещала работу в ВТБ. И она была жутко оппозиционная. Я ходил тогда как миноритарный акционер на собрание ВТБ, и очень часто мы с этой Наилей сидели рядом и перемывали кости этому Костину, обсуждая, какой он жулик, дурак и вообще негодяй. А потом она как-то с ним близко подружилась. Я так понимаю, они завели совместных детей. Но не будем забегать вперед. В мае 2011 года в «Ведомостях» вышло интервью Аскерзаде с Костиным. Бывшие коллеги по изданию вспоминали, что Наиля подготовила почти 100 вопросов, которые больше напоминали протокол допроса. В кулуарах шептались, что такого интервью не было бы, если бы собеседник явно не симпатизировал интервьюеру. Что подтвердилось уже через месяц. Аскерзаде освещала Петербургский международный экономический форум, но не выпустила о ВТБ ни одной заметки, а вскоре и вовсе ушла из газеты. Все для того, чтобы прийти на ВГТРК. Так Аскерзаде позже расскажет гламурному вестнику нулевых и десятых годов, изданию «Татлер». Героями Аскерзаде становились политики и бизнесмены, а ее острые журналистские вопросы вошли в историю. А вот стул. Уже который год. Удобный? Он удобный, да, он крутится. 3 года подряд она получала главную телевизионную награду ТЭФИ как лучший интервьюер, а еще недвижимость. 2 квартиры в жилом комплексе на Новой Остоженке из собственности Госбанка, дачу на Рублевке и гигантский участок. И все это стоимостью не менее 3 миллиардов рублей по курсу на 2019 год. А еще Наиля получила суперджет и яхту, чтобы передвигаться в командировках с комфортом, а в отпуске с роскошью. Все же журналисты так живут, правда же? Остается только сказать, что такая яхта стоит $62 миллиона или 4 миллиарда рублей. Впрочем, и сама она в долгу не осталась. В ее инстаграме можно заметить неучтенных детей Костина. И это при том, что, по легенде, Наиля – девушка одинокая. А на скамейке в Центральном парке Нью-Йорка одно время можно было наблюдать легендарную табличку с надписью «Андрей Костин, не забудь, мы с тобой одной крови. Я тебя люблю. Наиля, 2015». После выхода расследования ФБК табличка загадочным образом исчезла, а Роскомнадзор с удвоенной силой стал подчищать публикации с упоминанием пары и даже блокировать ресурсы за отказ от удаления чувствительной информации. Как говорится, если ваш мужчина не идет ради вас на такие поступки, то зачем вам такой мужчина? А вот такой мужчина нам нужен. На 7-м месте пресс-секретарь Владимира Путина, также известный как носитель часов за 620 тысяч евро, обладатель красных штанов и костюма медведя, спасибо, что не одновременно, Дмитрий Песков. Спустя 2 брака в 2010-м Песков наконец встретил главную любовь в своей жизни – фигуристку Татьяну Навку. В августе 15-го Песков и Навка отметили свадьбу в сочинской гостинице «Родина Гранд». Тогда-то расследователи и присмотрелись к теперь уже знаменитым часам жениха стоимостью в 4 годовых оклада. Это подарок от Тани. Действительно, часы очень дорогие, но стоят они существенно дешевле, чем указывают некоторые товарищи. По словам Пескова, все богатства – это подарки от жены. Навку действительно нельзя назвать бедной родственницей, только вот по странному стечению обстоятельств заметно богатеть она начала после того, как встретила Пескова. Британская газета «Гардиан» опубликовала документы, подтверждающие, что фигуристка зарегистрировала офшорную компанию в 2014 году. К заявке прилагалась фотография паспорта Навки. А еще говорилось, что офшор собирается управлять активами на сумму более $1 миллиона. И это при том, что в прошлом браке с фигуристом Александром Жулиным они не смогли выплатить ипотечный кредит в $1,3 миллиона, оформленный еще в 2006 году за дом в Нью-Джерси. Я олимпийская чемпионка. Очень много работаю, в том числе и все лето. И, конечно, зарабатывая своим трудом, могу позволить сделать хороший подарок. Вот минимальный список имущества Навки, полученного после свадьбы с Песковым. Это квартира в элитном ЖК «Полянка Плаза» за $2 миллиона, квартира на Якиманке за $4 миллиона и еще элитная недвижимость на Рублевке
по соседству с Путиным. Возможно, дело и правда в успешной карьере. У правительства Москвы Навка взяла в аренду на 49 лет большую спортивную арену и устраивает там ледовое шоу на гранты из бюджета. То есть получает от правительства миллионы рублей из наших налогов, ставит очередное шоу и продает на эти шоу билеты. Схема надежная, как швейцарские часы. Супруги Цивилевы, Анна и Сергей, это редкий пример power couple. Так говорят о влиятельных парах, в которых каждый из партнеров самодостаточен, успешен и занимает высокое положение в своей сфере. Сегодня он министр энергетики, она замминистра обороны и статс-секретарь. Как им это удалось, спросите вы? А просто повезло? Повезло родиться в правильной семье. Алло, Анна Евгеньевна? Да. Здравствуйте. Меня зовут Михаил Рубин, я журналист издания «Агентство». Можно один вопрос вам буквально задам? Просто хотел вас спросить, а кем вы приходитесь Владимиру Путину? Господи, вот вопрос-то какой-то нелепый, мне кажется, у вас. Почему? Потому что это наш президент. Конечно. Кто это? А вы ему... Я вопросы не поняла. Ну как, хорошо. А я гражданин России. А Евгений Путин кем вам приходится? Понятия не имею. Вы не знаете такого человека? Анна Евгеньевна, тогда знаю. можно я вам задам такой вопрос? Ну ладно, всего доброго. Не хочу разговаривать и не буду с вами. Всего доброго. Анна Евгеньевна Путина, конечно, кокетничает. Ее фотография фигурирует даже в официальной биографии Владимира Путина, написанной Олегом Блоцким. На этом снимке, сделанном предположительно в середине 80-х, позирует Владимир Путин, его родители, жена Людмила, а также семья ивановского родственника, двоюродного брата Евгения. Свое родство с дядей Цивилева скрывала благодаря фамилии первого мужа, врача-психиатра Льва Логинова. Со вторым мужем, Сергеем Цивилевым, Анна вплотную занялась бизнесом. Тем более, что на свадьбу супруги получили угледобывающую компанию «Колмар». Мы топливо отнимем у чертей, свои котлы топить им будет нечем. Взорвано, уложено, сколото, черное, надежное золото. После страшного пожара в Кемеровском торговом центре «Зимняя вишня» Путину пришлось отправить в отставку практически бессменного главу области Амана Тулеева. Вместо него Путин назначил мужа своей двоюродной племянницы. Но в регионе многие запомнили именно ее. Цивилева вела себя как настоящая первая леди, охотно пиарилась, занималась благотворительностью и нередко участвовала в закрытых совещаниях, раздавая поручения подчиненным мужа. В 2019 году супруг даже наградил ее медалью за служение Кузбассу. Но за каждой успешной женщиной все равно где-то там стоит не менее успешный или сильный мужчина. Немножко вы перефразировали эту фразу, обычно говорят наоборот. С началом полномасштабного вторжения в Украину Анна Цивилева еще больше продвинулась в социальной сфере. В 2023 году Путин назначил свою родственницу председателем Государственного фонда поддержки участников так называемой специальной военной операции «Защитники Отечества». Только в этом году фонд получит из бюджета 11 с лишним миллиардов рублей. Это если Цивилева на правах главы фонда не попросит добавки. Как справиться с задачами в своей отрасли Цивилев, непонятно. Он, в отличие от супруги, предпочитает не отсвечивать. Одно можно сказать с уверенностью. Даже в роли чиновников пара продолжает управлять своим угольным бизнесом, предусмотрительно записанным на номиналов. Очень по-путински, очень по-семейному. Говорят, что некоторые пары создаются на небесах. Но вот эти двое явно были созданы в аду. Тигран Кеосаян и Маргарита Симоньян – самая отвратительная пара среди российских пропагандистов. Но серьезно, Скобеева и малыш Попов по сравнению с ними – милые котики. И я сейчас не только про отвратительные шутки в международной пилораме. Один раз не Дебилы продакшн. Welcome to Ростов,
Тут как просто, обычно, по старинке трахаться. После первого броска Путина военное положение ввели в Эстонии. Пока Шойгу играл очками, у министров обороны всех остальных стран очки тоже поигрывали. Гадают и ссутся. Жопа не победила. Небензя по памяти на всех языках мира писал «идите на». Какого, собственно, хуана вы лезете не в свое дело? Всем пи***. И не только про отвратительные реплики в кино. Сгоняю за винищем, приколаю его к архителкам, застолблю самую красивую. И отчеканю ее под красивым звездным небом. Я даже не говорю про отвратительные книги. Вероника вспомнила, как Вачик поцеловал ее на парковке у аэропорта, и как ее щека, с которой она не стала стирать его влажный след, долго горела под ветром с привкусом перечного шашлычного дыма. Хотя, возможно, стоило бы об этом сказать. Все-таки жаль деревья. Нет, я хочу сказать о беспринципности. Вы ведь помните, кто был главным лицом путинского вранья о теракте в Беслане? Именно Симоньян, находясь на месте событий, видя своими глазами родственников-заложников, их слезы и списки, на всю страну уверенно говорила: заложников 354. С ними обращаются хорошо. С детьми обращаются сносно, их выводят в туалет, и им предлагают воду и питье, их держат отдельно от взрослых. Вместе со своим мужем Тиграном Кеосаяном, их отношения начались в 2012 году, Симоньян пилит бюджеты на всем. На создание все той же пилорамы, псевдопатриотического кино или своих пропагандистских СМИ. Оба они за очень большие деньги регулярно разжигают, точнее разжигали ненависть, расчеловечивали любого неугодного и призывали к все большей жестокости. И вот стоит ли удивляться, что новость о клинической смерти и коме пропагандиста была встречена с немалой долей злорадства, а плач пропагандистки... Наш любимый спит, а мы с детьми и обеими нашими мамами ждем. И будем ждать столько, сколько понадобится. Что ж, вряд ли он вызвал сочувствие. Новые любимки соцсетей. По крайней мере, по их собственной версии. Глава Лиги безопасного интернета Екатерина Мизулина и певец Шаман, он же Ярослав Дронов. Эти двое будто вышли из одной пробирки. Да и колорист у них, будем честны, явно один на двоих. Итак, как все начиналось? Шаман до недавнего времени был женат. Мизулина до недавнего времени не просто игнорировала вопросы о личной жизни, но и заставила силовиков пробить по базам журналистку, которая спросила про наличие или отсутствие у нее детей. И все же Катя нет-нет, да и да, появлялась рядом с Шаманом, записывала с ним кружочки и показывала в своих соцсетях букеты цветов, как будто от загадочного поклонника. Белые розы в честь первого снега в Москве. Спасибо тебе большое. А потом в начале января случилось это. К фотографии с букетом цветов добавился Шаман, а к Шаману добавилась надпись «Катя». И это был не разовый случай. К постановочным совместным фото добавились, судя по всему, случайные из алкомаркета. А еще парные фото. Аналогичные посты сначала в канале Мизулиной, а потом в канале Шамана. Делается это так. Мизулина снимает селфи, обрабатывает в фейстюне, выкладывает у себя и пересылает Шаману. А он с аналогичной подписью повторяет, как будто им обоим 8 лет. Простите, восьмилетки, скорее всего, вы умнее. Ну и без кружочков, конечно, тоже не обходится. Ну что, родные, передаю вам всем пламенный привет. Хорошего вам вечера и отличного настроения. Всем хорошего вечера. Ну и что, вы все еще верите в их любовь? Да они даже поцеловаться не смогли. Хотя, надо признаться, вот такие вроде случайные кадры все же заставляют на секунду задуматься. А вдруг между ними и правда что-то есть? Ну, помимо промо-компании оперы «Князь Владимир» и продвижения Шамана, которое явно остановилось после развода с женой-пиарщицей и смерти его пресс-секретаря.
Что до Мизулиной, то лучше шаман, чем искать ответ на вопрос, почему в 40 лет она не замужем и без детей, хотя сама без устали пропагандирует традиционные ценности. Итак, вот мы и подобрались к тройке лидеров. Почетное 3-е место принадлежит прямому начальнику Екатерины Мизулиной, основателю Лиги безопасного интернета, канала «Царьград», спонсору «Русской весны», ну а если совсем коротко, православному олигарху Константину Малафееву. В сентябре прошлого года он женился 2-й раз, и не на ком-нибудь, а на уполномоченной по правам ребенка в международном уголовном розыске Марии Львовой-Беловой. Для нее этот брак также стал 2-м. Ради новых отношений она рассталась со священником Павлом Кагельманом, в браке с которым воспитывала 5 родных и 5 приемных детей, включая подростка из оккупированного Мариуполя. Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да? Да. Владимир Владимирович, благодаря вам. Маленький? Нет, 15 лет. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса. Сложно, но друг друга точно любим. Судя по всему, роман с Малафеевым закрутился на работе. Вероятнее всего, в начале 23-го года. Летом 24-го издание «Верстка» написало об этих пикантных отношениях. Влюбленных заметили на Царском крестном ходе в Екатеринбурге. Они шли в колонне священнослужителей, держась за руки. В сентябре пара поженилась. Торжество отметили в элитном подмосковном поселке Давиль. Фотографии и видео со свадьбы выложили родственники Малафеева, например, дочь Наталья, и коллеги Львовой-Беловой, в частности, детский омбудсмен по Московской области Ксения Мишонова. На свадьбе выступили Григорий Лепс, Дима Билан, Валерия и Леонид Агутин. Любопытно, что организаторы запретили Билану исполнять сразу несколько его песен. Одна из них «Ты не моя пара». Ну, зато щедро заплатили. Мероприятие обошлось Малафееву в несколько десятков миллионов рублей, и около половины этих денег ушла на гонорары артистам. В новых отношениях Львова-Белова стала невероятно скрытной, так ни разу и не выйдя со своим новым супругом на публику. Ну, хотя бы сам Малафеев не скрывает семейного счастья. По каким критериям вы поняли, что это ваш человек? Она тоже вся про служение. На 2-м месте новички нашего хит-парада, и, признаться, об этой паре мы узнали совсем недавно. Игорь Сечин и Альбина Иванова. В 2016 году, через месяц после того, как девушке исполнился 21 год, ее взяли на работу в Роснефть. Ну, вы знаете, там есть специальные ставки для девушек со специфическими навыками. Сразу с порога стало очевидно, что 21-летняя Альбина – сотрудник настолько ценный и высококвалифицированный, что ее первая в жизни зарплата была более 300 тысяч рублей. Это примерно в 2 раза больше, чем предлагали ее более опытным коллегам в Роснефти – инженерам, экономистам, юристам с большим опытом. Судя по инстаграму девушки, работать приходилось на яхтах и в суперджетах, на мировых курортах и в деловых поездках. Всего за 9 лет Альбина Иванова и Игорь Сечин совершили 58 совместных поездок. Но разве что на самую дорогую свадьбу в истории Альбина летала одна. На кадрах с торжества сына индийского миллиардера Ананта Амбани и дочери фармгиганта Радхики Мерчант есть сестры Кардашьян, Билл Гейтс, Иванка Трамп, Риhanna, Марк Цукерберг, Тони Блэр и Альбина Иванова. Сечина рядом не видать, но Роснефть по совпадению поставляет гигантские объемы нефти, принадлежащей отцу жениха, нефтяной фирме Reliance Industries. Индийцы получают нефть по цене ниже рыночной, но оплатить согласны в рублях. Вот и Альбину Иванову привечают, как-никак возлюбленная главы этой самой Роснефти. Отлично. Супер. Это очень красиво. И нет, не подумайте чего плохого. Она, может, и не знала сначала, кто такой Игорь Сечин. И вообще полюбила его за личное обаяние и теплую улыбку. А он ей за это коллекцию сумок Hermes за госсчет. У Альбины таких 25 на сумму не меньше 104 миллионов рублей. И вот она ему опору и поддержку. Он ей
корзинку с украшениями граф. Она ему постоянство, в отличие от бывшей жены, сбежавшей к итальянскому велогонщику. Ну а он своей любовнице квартирку, Мерседес, Порше и Роллс-Ройс. Машины, кстати, купленные за один день. Давайте перенесемся в 26 апреля 2023 года. Казалось бы, обычный день, но не для Альбины. В этот день она покупает сразу 3 машины. Мерседес Гелендваген за 40 миллионов. Порш Тайкан за 20 миллионов. И, ну, вы знаете, так бывает, что вот душа чего-то просит, чего-то еще вот не хватает. В общем, в этот же день она покупает еще и Роллс-Ройс. Ладно, я не знаю, как вам, но я верю, что Альбина много и тяжело работает. И вообще, кто мы такие, чтобы ее судить? Вот только расплачивается Сечин за работу Альбины и ей подобных специалисток все теми же бюджетными деньгами. Думаю, это потребует серьезного финансово-экономического анализа. Никакой интриги. На первом месте Владимир Путин и Алина Кабаева. Связь президента и олимпийской чемпионки длится с середины нулевых. Практически 20 лет, а может и больше. Давайте, кстати, посмотрим на влюбленных периода 2005 года. Здесь Путин награждает молодую спортсменку орденом. Кабаева Алина Маратовна, спортсмен-инструктор сборной команды России по художественной гимнастике. Но стоит слухам о романе появиться на страницах газеты «Московский корреспондент», как тираж изымают, а издания закрывают. Тем временем Кабаева получает должность сначала в Общественной палате, потом в Госдуме, а еще возглавляет национальную медиагруппу. И если сложить все активы, которые она получает в отношениях с Путиным, то нижняя планка оценки – это $120 миллионов. У Кабаевой есть самый дорогой пентхаус в России, квартиры в Москве и области, участки земли и дома, а также вилла на Лазурном берегу Франции. Но как топ-менеджер она получает зарплату примерно 800 миллионов рублей в год. Дорогие друзья, поздравляя друг друга с юбилеем, пожелаем успеха каждому из нас и всем нам вместе. Этот успех нужен нашему народу. Потому что информационная работа сегодня, в тех условиях, в которых мы живем и боремся за нашу страну, это как боевое оружие. И по значимости своей ни в чем не уступает автомату Калашникова. Но Алина Маратовна скромна и роскошью своей не кичится. Живет в государственной резиденции на Валдае, в отдельном женском домике. Воспитывает 2 сыновей – Ивана Путина и Владимира Владимировича Путина-младшего. В последнее время ее потянуло обратно к спорту. Да так, что она фактически подсидела своего тренера и главу Федерации художественной гимнастики Ирину Винер. Слава богу, есть преемник на роль президента художественной гимнастики. Ну а дальше, кто знает, может и мужа своего подсидит.